На неделе Верховный суд страны постановил, владельцам садовых участков нельзя обустраивать на них подворья и выращивать разную живность. Мол, если участок садовый, значит его владелец имеет право только на садоводство. На собственных сотках нельзя разводить кур, гусей, коров и прочую живность, иначе грозит штраф. Что делать жителям Коми, которые на своих участках занимаются не только выращиванием овощей, расскажет Наталья Юрина. Дачный участок – запретная для кур территория. Закон еще советских времен спустя десятилетия наделал немало шума. Всему виной вот это постановление Верховного суда, согласно которому жительница Волгограда должна выплатить штраф в размере 10 тысяч рублей за нецелевое использование участка. Предпринимательскую деятельность она не вела, просто разводила кур. Курам не насмех и дачникам тоже. Гуси, утки, несушки и петухи теперь важные птицы на грядках. Еще бы, за их разведение грозит штраф. Минимум 10 тысяч рублей. Пока тревог по этому поводу у Эллы Монакиной нет. На протяжении 4 лет она занимается хозяйством на собственных сотках. На просторном участке в отдалении стоят хозпостройки. Дачница с удовольствием знакомит с жителями подворья. Здесь у нас находятся курочки во главе с петушком. Значит, здесь у нас козы. Это Лили, ей 2 годика. Здесь и Белочка. Ну, зато она хорошо кушает. Вот. А там Бориска скачет. Маленький козлик еще. Заботиться о животных утром и вечером. Кормление, дойка – обязательная ежедневная уборка участков. Корма закупают на базах. В ежедневном рационе овес и пшеница. Большого хозяйства Элла Монакина заводить не планирует. Молоко, яйца, сыр – все идет на домашний стол. Здесь у них такой вот насестик. Ну, нету, не дали сегодня ничего. У других дачников претензий ни к Монакиным, ни к животным нет. Более того, есть и плюсы такого соседства. Соседям мы своим не мешаем. Навоз, который остается от жизнедеятельности птицы, мы отдаем соседям, ну и в свое хозяйство израсходуем. Был случай, что когда петух кричит у нас по утрам, летом особенно, когда соседи живут у нас, она подошла и сказала: так кричит петух прямо. Я говорю: мешает? Она говорит: да нет, что ты, наоборот, как в деревне. Это меня, конечно, порадовало, потому что отходим мы все-таки от сельского хозяйства. Идиллия между соседями бывает не всегда. Пример тому – другое садоводческое товарищество. Год назад у Татьяны Поповой появился по даче сосед. В феврале завез кур. В мае на участке к несушкам добавилось 50 баранов. Стадо такого масштаба дачников повергло в шок. Хозяин пообещал животных перевести после Курбан-Байрама. Праздник прошел, бараны остались. Видать, не так воспользовались спросом. И он продолжал вот их каким-то образом реализовывать. Я так понимаю, что рестораны, сейчас все расскажу, рестораны по одной штуке приезжали, забирали. Да бог с ним, животных я очень люблю, но когда вот это, простите, вонь невозможная, ветер в эту сторону, а у меня ребенок, внук аллергик, то есть именно на животных у него аллергия. То есть он теперь приехать не может, повеселиться, отдохнуть, подышать не может, потому как нечем. Слушайте, это не самое страшное. Самое страшное – это мухи. Их столько, просто садись и летай. Представляете, это что-то страшное. Мы повесили вот эти для мух штуки 3, за час они полностью стали черные на улице. Соседи, когда я спросила у них: а вы-то как живете? А мы, говорит, дома, вот как от комаров, вот эту дымовушку включаем. Я говорю: и вы приехали подышать свежим воздухом? Хозяина участка на месте не оказалось. Да и баранов он все-таки недавно перевел. Следит за целевым использованием земель управление Росреестра по Коми. Проверяют территории специалисты по 2 направлениям. В плановом графике только земли, относящиеся к умеренному и среднему риску. Дачи в эти категории не входят. Грядки в центре внимания сотрудников ведомства могут оказаться только по жалобе соседей, чьи права были нарушены. Управление также применяет контрольно-надзорные мероприятия, которые не связаны с контактом непосредственно с правообладателем земельного участка. Управление может провести обследование. В случае, если в результате обследования будет выявлено все-таки наличие нарушения в части использования земельного участка,
то инспектором принимается решение о проведении внеплановой проверки. Внеплановая проверка, она направляется, информация о проведении плановой проверки направляется в прокуратуру Республики Коми, которая нам данные действия должна согласовать. В случае, если прокуратура данные действия нам не согласовывает, соответственно, проверка не проводится. Штрафа и проверок дачникам, занимающимся домашним хозяйством, можно избежать. Главное – мирно жить с соседями или решать проблемы на этапе переговоров. Тогда деньги куры клевать не будут. А для тех, кто хочет себя обезопасить от вредного соседства, есть решение – участок можно перевести под другой вид использования. Достаточно обратиться в администрацию и уточнить возможность такого перевода. Если эта территория, на которой находится земельный участок, предположим, относится, например, к жилищной зоне какой-то, и эта зона предполагает вид разрешенного использования жилищное строительство или ведение личного подсобного хозяйства, то собственник может самостоятельно обратиться в кадастровую палату и, в общем, характеристики своего участка поменять. Если участок перевести под другой вид использования нельзя, а война с соседями в разгаре, то остается вывесить белый флаг и пойти на уступки. Иначе недовольство обернутся немаленьким штрафом.